Неправильно. Нет, бывает. Это у меня Россия, на самом деле я, я совсем не из России. И так и у других. Я поэтому спрашиваю. Бывает. Я с Украины, Львовская область. А, Львовская область? Так, это особо интересно. А, скажите. Вот. Я сразу скажу, что вот я родом из России, хотя последние 25 лет живу в Германии и поддерживаю Украину как жертву агрессии России. Я считаю Украину жертвой агрессии. А как вы считаете? Вот героизация Степана Бандеры, Шухевича, Мельника – это достойное дело? Конечно, не, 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 это не наши не. наши герои. А, а, объясните почему. Ну народные герои, которые защищали интересы нашего народа, вот и все. Но какого народа, когда Украина, они жили а, в других странах совсем? Они там Каких в Австрии, других странах? Родился, в странах? Там, там, они там, жили а, на своей территории там, Украины и защищали интересы стране? Украины, а? Какой Украина? Не было тогда государства Украины в то время. Какая разница? Какой был Украина? народ. И наша есть территория Украины. И она была временно под Польшей, другая под Россией. Это не имеет значения. Но они защищали интересы нашего народа, естественно. А, а, а миф, который создала Россия, а для Террористы, того, чтобы... Террористы способами защищали. Это нормальный способ. И это могло привести к какому-то результату. Я считаю, нет. Это глупый способ. Подождите. Убили, допустим, министра внутренних дел Польши. Они защитили. <как> они боролись таким образом за независимость Украины. Подождите подождите, не подождите, подождите. Подождите, подождите. Это э, те времена и сейчас даже люди имеют способами другими, э, э, нет других способов, чем защищать именно через террор. террор. Ленин был террористом, Сталин был террористом, все ваши герои, то есть и русские были террористы, убийцы, в том числе не, и не, Николай Нет, а, нет, не. Ленин, во-первых, террористом не был. Почему а не вот был? Сталин, да. Ну это как был террорист. это не было? Он Сталин сделал говорит, революцию. Негодяй, негодяй. Ну как Но почему вот негодяй террорист? Он захватил зимний он, дворец. Русский, ну как? Негодяй, Мне ну. кажется, они одинаковые преступники. Какая разница между ними? И, и, Ленин это захвати. Вы знаете, что вот Ленин и Сталин они захватили э, э, власть вооруженным путем в России? Но, да, а конечно, Россия же не, не, не было, было подождите Россия ж не была купирована немцами или другими государствами, а у нас на территории Украины Украина была купирована поляками и русскими, поэтому естественно нас, мы защищаем подождите, свои интересы. Какая Украина? Украина почти никогда как государство не существовала. Почти ну, никогда... Что вы не вот будете был говорить? Откройте... Не было. Подождите, отк украинское откройте. Когда было а государство не было? Когда было государство? Это было... Ну вы можете обществе, помолчать. Вы можете помолчать. Вы можете помолчать. Конечно. Наберите, Украина 1918... -й и двадцатый год. Прекрасно знаю. ОНР существовало так было и не года. было. Поэтому это было то, что вы говорите, билиберда вы понимаете, вы не отвечаете за свои слова. Есть территория, даже карта Почему? Украины. Украины. Но вы сказали, не было Украины. Но государство было два года. На развалинах какая страны. разница? Так, народ остался. В течение двух лет было 10 штук. Это не, не совсем совсем не государство. Такие же были государства и и на Кубани, и на Урале, и в Сибири. И, э, Вы и знаете, что, мы, что такое народ, или нет? Не, не знаю. На два года. Это не государство. Это так. Но это не имеет значения. Государство, государство. государство не государство. Есть народ, который должен быть освобожден от русских и поляков. Вот и все. Причем здесь государство, не государство. Государства меняли, империи тоже менялись. И когда-то Франция была в империи Римской империи, когда-то Франция была под империей немцами. Но они остались ну, и не французами. Не ну, а так, люди, ну так француз. вы, вы чепуху какую-то несете, понимаете? Есть народ, имеет Нет, свой смотрите, язык, свою вот, территорию. Вот, а это... то, что вы захватывали, это, это по истории, это совсем другое дело. Но народ-то остался, язык у нас остался. Ну понятно, но понимаете, это столетия. Сначала э, речь посполита, да? а государства Украины не было, потому что ну была репрессионистская потом шо? была российская Киевская Русь, Рос... Богдан Киевская Русь, это была. была Украина. У вас не было государства. Ну так не тогда. чепуху это не говорите, Но... а Киевская Русь это не государство? Нет, конечно, это княжество. Это не государство. В то время не было государства. Это не было как у государства, но это все равно это. Это было как государство. Княжество это тоже как нет, государство. Было. Ну какая разница? Нет. Государство нет. Нет, нет. Ну вы мне будете еще рассказывать про Адаму и Еву. Ну что вы говорите? Ну какая разница? У нас Украина Нет. существует. Как я было, понимаю, я почему вы защищаете я. интересы русского мира. Потому что вам хочется убивать, Нет, вы, захватывать я, территории. Вы, я, вы, вы, поэтому вы оправдываете всякую я чепуху, несете послужить. про я, историю. Не понимаете? Не вы фашисты настоящие. Поэтому вам хочется убивать, насиловать, захватывать земли. Вот. А мы должны защищаться. Вот это ваша идеология, что в Украине не существовало. Вот, что... Ну так, конечно, мне тоже ваша чепуха не нравится.